Всем привет, с вами Оля, вы у меня на кухне, и сегодня будем готовить паски не диетические, а классические дрожжевые, за рецептом, по которому их готовят в моей семье уже много лет. Поэтому, если вам интересно, оставайтесь со мной. В первую очередь нам необходимо отделить белки от желтков. Я беру 5 яиц, так как это количество теста будет небольшое, на 3 средние пасочки. Конечно, перед праздником на саму Пасху я готовлю намного больше. Тесто я готовлю в 4 раза больше, чтобы пасок было много. Белки нам не понадобятся, поэтому их можно заморозить, либо же использовать для чего-нибудь другого. К желткам добавляем сахар 200 грамм. Также берем 150 грамм сливочного масла и растапливаем. 250 грамм теплого молока, добавляем 8 грамм сухих дрожжей и хорошенько перемешиваем. Растопленное сливочное масло добавляем к перетертым желткам с сахаром. Хорошенько перемешиваем, чтобы сахар растворился. Добавляем молоко, в котором уже растворились дрожжи. Добавляем пару ложек от общего количества муки. Всего нам ее понадобится 500 грамм. Накрываем пленкой и оставляем от 45 до 60 минут в теплом месте. Теперь добавим сюда цедру одного лимона. Также для запаха я люблю добавить пол чайной ложки мускатного ореха и немного куркумы для цвета, чтобы они были более желтенькие. Ну а теперь, просеивая, добавляем всю оставшуюся муку. Тесто у нас не должно получиться тугим, оно может показаться вам немного жидким, но так и должно быть. Вообще в этом рецепте тесто не надо месить, и в этом его огромный плюс, то что не нужно долго перемешивать, замешивать тесто. Я знаю, никто не любит это делать. Вот такое по консистенции оно должно получиться. Накрываем пленкой и оставляем на час. Тем временем приготовим начинку. 100 грамм изюма, либо же любых других сухофруктов заливаю кипятком, оставляю минут на 5. Далее процеживаю, промываю и просушиваю бумажными полотенцами. Добавлю пару ложек муки, чтобы потом, когда я добавлю их в тесто, они не слиплись. Теперь добавляем начинку и хорошенько перемешиваем, чтобы она равномерно распределилась. После этого нам снова понадобится оставить тесто на час-полтора, чтобы оно в идеале поднялось 1,5-2 раза. Ну а теперь уже можно раскладывать его по формочкам. Я разделила тесто на 3 части по 400 грамм. Выкладываю бумажные формы, наполняя их на 2/3. Ложкой можно выровнять им вверх, если он получился неровным. Далее ставлю их в духовку, но выключенную, и оставлю еще на час, чтобы немножко тесто приподнялось. И только спустя час я включу духовку, не доставая паски, на 160 градусов и буду их выпекать 45 минут. Готовность проверяем шпажкой. Если тесто внутри сырое, можно опустить их ниже и готовить еще какое-то время. Для глазури беру 1 чайную ложку желатина, добавляю 1 столовую ложку воды и отставляю в сторону. В сотейник добавляю 100 грамм сахара и 2 столовые ложки воды. Ставлю на огонь, на небольшой, и готовлю до растворения сахара и легкого закипания. Главное, чтобы сахар максимально растворился, но при этом масса не должна долго кипеть. Сразу же в горячем виде отправляю ее в большую миску, добавляю набухший желатин и начинаю взбивать миксером. Взбиваю я около 3-4 минут, до тех пор, пока масса не станет вот такой вот густой. Если вы хотите, чтобы на пасках были небольшие подтеки, взбивайте не так долго. Сразу же начинаем украшать верхушки пасочек глазурью, так как она будет очень быстро застывать. Поэтому лучше сразу подготовить присыпку, которой будете посыпать сверху, чтобы она закрепилась.
В качестве украшения в этот раз я использовала сублимированную малину и мелко нарезанные фисташки. Такая глазурь сразу застывает, не липнет и не крошится. На мой взгляд, это самый удачный вариант глазури для пасочек. Готовые паски и остывшие лучше сразу завернуть в пищевую пленку, чтобы они не зачерствели, так как все-таки тогда они будут не такие вкусные. В этот раз я оставила их на ночь не завернутыми, и, как видите, структура теста стала более плотная. А вот такими они были сразу же после остывания. На сегодня это все. Надеюсь, что видео вам понравилось, было для вас интересным и полезным. Если это так, буду рада увидеть ваши лайки внизу под этим роликом, а также не забудьте подписаться на мой канал, если вы до сих пор еще этого не сделали. С вами была Оля, увидимся в следующих роликах.